Доброе утро, дорогие телезрители телеканала М1 и передачи Гутен Морген. В эфире опять новая рубрика, которая посвящена прическам укладкам. Тематические прически, которые сейчас будут делаться на протяжении всего месяца, это новогодние прически. И сегодня поможет мне в этом прекрасная девушка Камила, которая согласилась быть моделью и предоставить свои волосы для создания новогоднего образа. Камила – скрава девчина, яка колбожняя будет в центре уваги. Она постоянно экспериментирует со своей внешностью и створяет новые цікаві образи, тож легко погодилась і на наш стильний експеримент. Камілі важко всидіти на одному місці, адже вона сповнена енергією. Дівчина грає у гандбол, співає у народному ансамблі та вивчає іноземні мови. Захоплення Каміли, телебачення та кіно. А в майбутньому вона планує стати успішним адвокатом. Тож завдання стилях створити для нашої юристки яскравий образ. Легкие букли, которые будут накручены по всей голове. Технология данной прически очень простая. Вы просто отделяете тоненькие пряди сантиметра 2-3 шириной в зависимости от густоты и плотности ваших волос и аккуратно их закручиваете, подкалывая невидимками либо шпильками. Камила, у тебя достаточно сухие кудрявые волосы. В этом нет ничего страшного, все волнистые кудрявые волосы от природы, априори они сухие. Не надо этого бояться. Единственное, что мы будем порекомендовать, использовать шампуни, кондиционеры и маски. Это обязательно. По поводу укладок, если ты пользуешься различными стайлерами, утюжками, плойками и так далее, применяй, пожалуйста, термозащиту. Она поможет тебе более четко и быстрее выпрямить волосы, если ты добиваешься прямых ровных волос. И тем самым они будут меньше повреждаться и выглядеть будут здоровее. Объем волос достаточно большой и одному первый раз сделать ее тяжело. Нам же для того, чтобы было легче и быстрее, я позову своего коллегу. Это Ярослав. Приступаем. Ну что, мы закончили. Надеюсь, помог вам выбрать новогоднюю прическу и определиться с выбором вашего имиджа. Если вы хотите что-то узнать новое, пожалуйста, смотрите новую рубрику на телеканале М1 в программе Бутен Морген. Мы будем создавать более новые образы, новые прически с различными декоративными элементами.